молился он. Друзья спокойно спали. Дубы ветвистые смотрели на Христа. Холодный свет луна на сад бросала, и тени падали от каждого листка. Он был один под кровом темной ночи, лишь старый дуб его увидеть мог. Да грустные, рассеянные звезды смотрели свысока, и слышал только Бог. Христос скорбел от сердца тайной боли, готовый от земли на звездный мир уйти. И мысли вслух: «Твоя да будет воля, да сбудется все так, как хочешь ты». Предчувствуя небесное решение, измученный Христос склонил главу и ослабел от муки и томления. Простерся в забытии на влажную траву. С небес святых от мирной тени рая спустился над Христом крылатый херувим. Он песню ангелов пропел, склоняясь над ним. Плыла луна в воздушном океане, земля покоилась над дымкой голубой, и сад сиял, как в предчувственном сиянии, как храм таинственный, забытый и немой. Молчала ночь, минута приближалась, сверкнули факелы, послышались шаги. Его нашли, они к нему подкрались, рабы наемные, трусливые враги. Разя копьем и острыми мечами, они его вели, покорно шел Христос, глядя в грядущие печальными глазами, очами полными предчувствия и слез. В его душе, как океан глубокий, боролась с мукою нездешняя любовь. Предсмертный час с тоскою одинокой молился громко он, молился за врагов и замолчал. Светило потемнело, спустилось облако над грешною землей. Толпа в смущении на крест взглянуть не смела, на крест окутанный позорной мглой. Святая боль, бесследно все промчалось, и царство, и цари, народы и века. Лишь песнь святой любви бессмертною осталась, и вечно новою звучит издалека. Слава Богу!